Москва, Москва, люблю тебя, как сын, как русский, сильно, пламенно и нежно. Люблю священный блеск твоих седин, и этот Кремль, зубчатый и безмятежный. Напрасно думал чуждый властелин с тобой, столетним русским великаном, помериться главою и обманом тебя не свергнуть. Тщетно покорял тебя пришлец, ты вздрогнул, он упал. Вселенная замолкла. Величавый, один ты жив, наследник нашей славы. Ты жив, и каждый камень твой, заветное предание поколений. Бывало, я у башни угловой, сижу в тени, и солнце луч осенний играет с мохом в трещине сырой. И из гнезда, прикрытого карнизом, касатки вылетают верхом низом, кружатся, вьются чуждые людей. И я, так полный волею страстей, завидовал их жизни безызвестной, как упование вольной поднебесной. Моя душа, я помню, с детских лет чудесного искала. Я любил все большие свет, но не свет, в котором я минутами лежил. И те мгновения были мук полны, и населял таинственные сны я этими мгновениями. Но сон, как мир, не мог быть ими омрачен. Как часто силой мысли в краткий час я жил века и жизнью иной, и о земле позабывал. Не раз встревоженный печальной мечтой я плакал, но все образы мои, предметы мнимой злобы или любви, не походили на существ земных. О нет, все было ад или небо в них. Отворите мне темницу, дайте мне сияние дня, черноглазый. Вицу, черногривого коня, дайте раз по синему полю проскакать на том коне, дайте раз на жизнь и волю, как на чуждую мне долю посмотреть поближе. Дайте мне челнок дощатый, спуск гнившую с камней, пару серый космат, ознакомленный с грозой. Я тогда пущусь в море, без заботи на один, разгуляюсь на просторе и потешусь буйной с поля с дикой прихотью в пучин. Дайте мне дворец высокий, и кругом зеленый сад, что в тени его широко цвел янтарный виноград, что фонтан, не умолкая, в зале мраморным журчал, и в моих мечтаниях рай, в этой пыли, хороша, пусть плял,